Божьей милости будь нам грешными. Создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас грешных. Благословим. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю Душа Истины, и же везде сыся исполняй, сокровища благих и жизни, подателю приди и все веселны, и очистины от всяких скверны, и спаси блажи души наши. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши, и не Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси, на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, кажи мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно, во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Царю нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Велик Господь и всехвален во граде Бога нашего, на святой горе Его. Прекрасная возвышенность, радость всей земли, гора Сион. На северной стороне ее город великого царя, Бог жилищах его ведом, как заступник. Ибо вот сошлись цари и прошли все мимо. Увидели, изумились, смутились и обратились в бегство, страха белых там и мука, как у женщин в родах, восточным ветром ты сокрушил фарсийские корабли. Как слышали мы, так и увидели в ограде Господа сил, в ограде Бога нашего, Бог утвердит его навеки. Мы размышляли, Боже, о благости Твоей посреди храма Твоего, как имя Твое Божие, так и хвала Твоя до концу в земли, десница Твоя полна правды, да веселится гора Сион, и да радуются дщери иудейские ради судов Твоих, Господи. Пойдите вокруг Сиона и обойдите его, пересчитайте башни его, обратите сердце ваше к укреплениям его, рассмотрите домы его, чтоб пересказать грядущему роду, ибо сей Бог есть Бог наш навеки, и веки Он будет вождем нашим до самой смерти. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Помощник и покровитель. Явился мне ко спасению Он, Бог мой, прославлю Его, Бога Отца моего, и превознесу Его, ибо Он торжественно прославился. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Превзойдя Каинова убийства, я по сознательному соизволению через оживление плоти сделался убийцей души, вооружившись против нее злыми моими деяниями. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я не сравнился, Иисусе, в праведности с Авелем, никогда не приносил Тебе приятных даров, ни дел богоугодных, ни жертвы чистой, ни непорочной жизни. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Мы, злосчастная душа, как Каин, принесли Создателю всего порочную жертву, нечестивые дела и непотребную жизнь, потому-то мы и осуждены. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ожертворивший земной прах, скудельник, Ты даровал мне плоть и кости, дыхание и жизнь. Но, Творец мой, Искупитель и Судья, прими меня, кающегося. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Я открываю пред Тобою, Спаситель, соделанные мною грехи и раны души и тела моего, которые разбойнически нанесли мне внутренние убийственные помыслы. Помилуй мя, Боже, помилуй мя.
Спаситель, если я и согрешил, но знаю, что ты человеколюбец, ты казнишь сострадательно и горячо милуешь, взираешь на плачущего, и как отец поспешаешь призвать потерянного. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Пресносущная Троица, которой мы поклоняемся как единству, сними с меня обременительную тяжесть греха, и по своему милосердию даруй мне умилительные слезы, и ныне и пресно и во веки веков. Аминь. Богородица, надежда и помощь всем прославляющим Тебя, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как непорочная владычица, прими меня, кающегося. Внемли, небо, я буду возвещать и воспевать Христа, пришедшего во плоти от Девы. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. И мне грех шил кожаные ризы, сняв с меня боготканную прежнюю одежду. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Как смоковными листьями облегся я одеянием стыда в изобличение самовольных страстей моих. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я нарядился в постыдно запятнанную и гнусно окровавленную с течениями страстной и любостластной жизни одежду. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я подвергся мучению страстей и вещественному тлению, оттого ныне гнетет меня враг. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Предпочтя нестяжательность жизни, привязанную к земным вещам и любостяжательную, я нахожусь теперь под тяжким бременем. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я украсил кумир плоти разноцветную одеждою гнусных помыслов и подвергаюсь осуждению. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я позаботился с усердием об одном внешнем благоукрашении, не обратив внимания на богообразную внутреннюю скинию. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я засыпал страстями красоту первобытного образа, Спаситель. Ты как некогда драхму взыщи и найди ее. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Согрешил и как блудница, взываю к Тебе один, я согрешил пред Тобою, прими, Спаситель, от меня мира слезы. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Спаситель, как мытарь, я взываю к Тебе, смилуйся надо мною, я согрешил пред Тобою, как никто из чад Адамовых. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Воспеваю Тебя едино в трех лицах Бога всех, Отца, Сына и Святаго Духа, и ныне, и пресно, и во веки веков. Аминь. Пречистая Богородица Дева, Ты одна всеми воспеваемая, усердно моли о нашем спасении. На камне Твоих заповедей утверди, Господи, поколебавшееся сердце мое, ибо Ты один свят, и Господь, помилуй меня, Боже, помилуй меня. В Тебе, истребитель смерти, нашел я источник жизни, прежде кончины взываю Тебя, от сердца моего согрешил я, смилуйся, спаси меня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Согрешил я, Господи, согрешил пред Тобою, смилуйся надо мной, ибо между людьми нет грешника, которого бы не превзошел я прегрешениями. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я подражал необузданно поступившим современникам Ноя, унаследовал их жребий потопления потопом. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Подражается губителю хаму, ты не прикрыла душа, отвернувшись назад лицом срамоты ближнего. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Избегай, душа моя, воспламенения греха, как Лот убегает от Содома и Гоморры,
избегай пламени всякого безрассудного стремления. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Господи, помилуй, взываю к Тебе, помилуй меня, когда придешь с ангелами своими, воздать всем по достоинству их дел. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Несозданная, безначальная по естеству, прославляемая в трех ипостасях простая Троица, спаси нас с верою поклоняющихся Твоей власти. И ныне, и пресно, и во веки веков. Аминь. Богородительница, Ты, не испытавшая мужа во времени, родила прежде век от Отца исходящего Сына, и о страстное чудо, сохранившее девство при млекопитании. Будем благодарить Господа. Услышал пророка пришествие Твоем, Господи, и устрашился, что Тебе угодно родиться от девы, и явиться людям, и сказал, услышал я весь о Тебе, устрашился, слава силе Твоей, Господи. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Бодрствуй, душа моя, будь мужественна, как великий из патриархов, чтобы приобрести Тебе дело по разуму, чтобы обогатить ум, видящий Бога, и проникнуть в неприступный мрак, в созерцание, и получить великое сокровище. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Великий из патриархов, родив 12 патриархов, таинственно представил Тебе, душа моя, лестницу деятельного восхождения, премудро расположив детей, как ступени свои шаги, как восхождение вверх. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Подражая ненавиденному Исаву, душа, Ты отдала соблазнителю своему первенство первоначальной красоты и лишилась отеческого благословения, и несчастная пала дважды деятельностью и разумением, поэтому ныне покайся, это Твой голос, Иисус, снова зовет меня восстать и следовать за Тобою. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Исав был названный домом за крайнее пристрастие к женолюбию. Он, непрестанно разжигаясь невоздержанием и оскверняясь любострастием, назван Едомом, что значит распаление души грехолюбивой. Ты избавил верных Твоих от подобного греха. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Слышав об Иове, сидящем на гноище, Ты, душа моя, не подражала ему в мужестве, не имела твердой воли во всем, но узнала, что видела, что испытала, но оказалась нетерпеливою. Ты же, Искупитель мой, даруешь терпение, ибо горе потерявшим его. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Бывший прежде на престоле, теперь на гноище обнаженный, изъязвленный, имевший многих детей, знаменитый, внезапно стал бездетным и бездомным. Гноище считал он своим чертогом и язвы драгоценными камнями. Ты, Боже, давал мне силы переносить посланные испытания. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Нераздельным по существу, неслиянным в лицах богословских исповедую Тебе троичное единое божество. Сосарственное, сопрестольное, возглашаю Тебе великую песнь в небесных обителях, троекратно воспеваемую, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. И рождаешь Ты, и остаешься девою в обоих случаях, сохраняя по естеству девство. Рожденный Тобой обновляет законы природы, а девственное чрево рождает, когда хочет Бог, то нарушается порядок природы, ибо Он творит, что хочет». От ночи бодрствующего просвети меня, молю, человеколюбец, путеводи меня в повелениях Твоих и научи меня, Спаситель, исполнять Твою волю. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Ты слышала, душа, о корзинке с Моисеем, в древности носимом водами, в волнах реки, как в чертоге, избегшим горестного последствия замысла фараонова. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Если ты слышала, несчастная душа, о повивальных бабках, некогда умерщвлявших новорожденных младенцев мужеского пола, то теперь, подобно Моисею, млекопитайся мудростью. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой!
Подобно великому Моисею, поразившему египтян, ты не умертвила бы несчастная душа гордого ума. Как же, скажи, вселилась бы ты в пустыню от страстей через покаяние? Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Великий Моисей поселился в пустыне. Иди и ты, душа, подражай его жизни, чтобы и тебе увидеть в терновом кусте явление Бога. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Изобрази, душа, Моисея в жест, поражающий море и огустевающий глубину, в знамение божественного креста, которыми ты можешь совершить великое. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Аарон приносил Богу огонь чистый, беспримесный, но Офни и Финиест приносили, как ты, душа, отчужденную от Бога нечистую жизнь. А ныне жертва моя есть дух сокрушенный и благодарный тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Тебе, Пресвятая Троица, прославляем за единого Бога. Свят, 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 Отец, Сын и Дух, простое существо, единица, вечно поклоняемая, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. В тебе, нетленная, не познавшая мужа, Матерь Дева, облегся в мой состав, сотворивший мир Бог, и соединил с собою человеческую природу. От всего сердца моего я воззвал к милосердному Богу, и Он услышал меня из ада преисподнего, и воззвал жизнь мою от погибели. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Волны грехов моих, Спаситель, обратившись как в Черном море, внезапно покрыли меня, как некогда египтян и их всадников, но я возопил к тебе, и ты спас меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Нерассудителен твой выбор, душа, как у древнего Израиля, ибо ты безрассудно предпочла божественной манне сластолюбивое пресыщение страстями, но ныне Господь призвал тебя на чудную вечерю любви. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Колодцы хананейских помыслов ты, душа, предпочитала камню с источником, из которого река премудрости как чаша изливает струи богословия, но ты, душа, расслышала голос возлюбленного твоего Иисуса, и ныне сидишь с ним у колодца мудрости и его Духа Святаго. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Свяное мясо, котлы, египетскую пищу ты предпочитала пище небесной, душа моя, как древний безрассудный народ погибала в пустыне. Иисус увидел тебя и оживил, и омыл, и даровал силу на благовестие всем людям. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Как Моисей, раптой ударив жезлом о камень, таинственно предизобразил животворное ребро твое, Спаситель, из которого все мы почерпаем питье жизни. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Исследуй, душа, подобно Иисусу Навину, и обозрев обещанную землю, какова она, и поселись в ней путем исполнения закона. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Я Троица простая, нераздельная, раздельная в лицах единица, соединенная по существу, свидетельствует Отец, Сын и Божественный Дух, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Чрево Твое родило нам Бога, принявшего наш образ Его, как Создателя всего мира. Моли, Богородица, чтоб по молитвам Твоим нам оправдаться. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и в веки веков. Аминь. Душа моя, восстань, что ты спишь. Конец приближается, и ты смутишься, пробудись же, чтоб пощадил тебя Христос, Бог вездесущий и все наполняющий. Славословие Господу. Душа моя, восстань, что ты спишь. Конец приближается, и ты смутишься, пробудись же, чтоб пощадил тебя Христос, Бог вездесущий и все наполняющий. Мы согрешили, жили беззаконно, неправо поступали пред тобою, не сохранили, не исполнили, что ты заповедал нам. Но не оставь нас до конца, Боже, отцов!
Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Когда ковчег везли на колеснице, то Оза, когда вол свернул в сторону, лишь только прикоснулся и испытал на себе гнев Божий, но душа, избегая его дерзости, благоговейно почитай божественная. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ты слышал об Иосаломе, как он восстал над самую природу, знаешь гнусное его деяние, которыми он обесчестил ложе отца Давида, но ты сама подражала его страстным и сластолюбивым порывам. Но родившись свыше во Христе Иисусе, ты, душа, осудила себя, чтобы жить для Господа. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Свободное свое достоинство ты, душа, подчинила своему телу, ибо нашедши другого Ахитофела врага, ты склонилась на его советы, но их рассеял сам Христос, чтоб ты спасена была. Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Чудный Соломон, будучи преисполнен дара премудрости, некогда сотворив злое пред Богом, отступил от него. Ему ли ты желаешь уподобиться, душа, своей жизнью достойной проклятия? Господь мой, Искупитель от всех грехов, благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Увлекшись сластолюбивыми страстями, осквернилась, увы, ревность премудрости, возлюбив нечестивых женщин и отчудившись от Бога, ему, душа, ты не подражай и в уме постыдным сладострастиям. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ты поревновала, душа, Рваму, не послушавшему совета отеческого, и вместе злейшему рабу Иеровоаму, древнему мятежнику, избегай подражания им и взывай к Богу. Согрешила я, умилосердись надо мною, помилуй меня, Боже, помилуй меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Троица простая, нераздельная, единосущная, единое естеством, святые и святые, три святые, единое лицо, свято, Бог Троица, воспеваемый в песнопениях, воспой же и ты, душа, прослав жизнь и жизни Бога всех. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваем тебя, благословляем тебя, поклоняемся тебе, Богородительница, ибо ты родила единого из нераздельной Троицы Христа Бога и сама открыла для нас, живущих на земле, небесные обители. Кого прославляет воинство небесное? И пред кем трепещут херувимы и серафимы, того все существа и творения воспевайте, благословляйте и превозносите во все века. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Соревновав Озии, душа, ты получила себе вдвойне его проказу, ибо помышляешь недолжно и делаешь беззаконное. Оставь, что у тебя есть, и приступи к покаянию. Помилуй меня, Боже, помилуй меня! Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ты слышал, душа, о ниневитянах, в рубище и пепле каявшихся Богу. Им ты подражала, хотя была упорнейшей всех согрешивших до закона и после закона. Твой дух подвиг меня к раскаянию. Помилуй меня, Боже, помилуй меня! Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ты слышала, душа, как Иеремия в нечистом рве с рыданием взывал городу Сиону и искал слез. Подражай плачевно его жизни и спасешься. Помилуй меня, Боже, помилуй меня! Благодарю тебя, Господи, Боже мой! Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Иона побежал в Фарсис, предвидя обращение ниневитян, ибо он, как пророк, знал милосердие Божие и вместе ревновал, чтоб пророчество не оказалось ложным. Он не желал проповедовать язычникам, считая их недостойными милости Твоей, но Ты и меня пощадил. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой.
Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Ты слышал, душа, как Даниил во рве заградил уста зверей? Ты узнала, как юноши, бывшие с Азарию верою, угасили разжженный пламень печи? Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Из Ветхого Завета всех я привел тебе в пример, душа. Подражай богоугодным деяниям праведных и избегай грехов людей порочных. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безначальный Отче, собезначальный Сын, утешитель благий, Дух правды, родитель Бога, Слово, Слово, безначальный Отца, Дух животворящий, созидающий, Троица единая. Помилуй меня, и ныне пресно, и во веки веков. Аминь. Мысленная Порфира, плоть Эммануила, соткалась внутри твоего чрева пречистая, как бы из вещества пурпурного. Потому мы почитаем тебя истинную Богородицу. Рождество от бессеменного зачатия неизъяснимо. Без мужной матери нетленен плод. Ибо рождение Бога обновляет природу. Поэтому тебя, как Богоневесту Матерь, мы все роды православно величаем. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Христос был искушаем, дьявол искушал, показывая камни, чтобы они обратились в хлебы, возвел его на гору, чтобы видеть все царства мира в одно мгновение. Бойся, душа, этого обольщения, бодрствуй и ежечасно молись Богу. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Пустынолюбивая горлица, голос вопиющего, Христов светильник взывал, проповедуя покаяние, а Ирод беззаконствовал с Иродиадою. Смотри, душа моя, чтобы не впасть тебе в сети беззаконных, но возлюби покаяние. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Предтеча благодати обитал в пустыне, и все иудеи и самаряне стекали слушать его и исповедовать грехи свои, с усердием принимая крещение, и ты, душа, подражала им. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Брак честен и ложа непорочна, ибо Христос благословил их некогда в Кане на браке, вкушая пищу плоти и претворяя воду в вино, совершая первое чудо, чтоб ты, душа, изменилась. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Христос укрепил расслабленного, взявшего постель свою, воскресил умершего юного сына вдовы, исцелил слугу сотника и, открыв себя самарянке, предначертал тебе, душа, служение Богу духом. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Господь исцелил кровоточивую через прикосновение к одежде его, очистил прокаженных, дал прозрение слепым, исправил хромых, глухих, немых и уврачевал словом скорченную, чтоб ты спаслась, несчастная душа. Помилуй меня, Боже, помилуй меня, благодарю тебя, Господи, Боже мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Прославим Отца, превознесем Сына, с верою поклонимся Божественному Духу. Нераздельная Троица, единая по существу, как свету и светом, жизни и жизням, животворящему и просвещающему пределы вселенной, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Сохраняй град свою, пречистая Богородительница, под твою защиту он царствует с верою, и от тебя получает крепость, и при твоем содействии неотразимо побеждает всякое бедствие, берет в плен врагов и держит их в подчинении. Преподобные отче Андрея, моли Бога у нас. Андрей, досточтимый отец, преблаженный пастырь Критский, не переставай молиться за воспевающих тебя, чтобы избавиться от гнева, скорби, погибели, бесчисленных прегрешений нам всем, искренне почитающим память твою. От Матфея, Святого Евангелия, чтение. Слава тебе, Боже, на слава тебе. И вот принесли к нему расслабленного, положенного на постели.
И, видя Иисус веру их, сказал расслабленному: «Дерзай, чадо, прощаются тебе грехи твои». При сем некоторые из книжников сказали сами в себе: «Он богохульствует». Иисус же, видя помышления их, сказал им: «Для чего вы мыслите худое в сердцах ваших? Ибо что легче сказать: прощаются тебе грехи, или сказать: встань и ходи? Но чтоб вы знали, что Сын Человеческий имеет власть на земле прощать грехи, тогда говорит расслабленному: встань, возьми постель твою и иди в дом твой». И он встал, взял постель свою и пошел в дом свой. Народ же, видев это, удивился и прославил Бога, давшего такую власть человекам. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Святитель Иоанн Златоуст говорит нам о посте во второй беседе после извержения статуй. «Как по прошествии зимы и по наступлении лета мореплаватель выводит в море свое судно, воин чистит оружие и готовит коня на сражение, земледелец точит серп, путешественник отважно вступает в дальнюю дорогу, борец слагает в себя одежду и приготовляется к борьбе. Так и мы с наступлением поста, этого духовного лета, как воины, вычистим оружие, как земледельцы наточим серп, как кормчие противопоставим свои помыслы волнам беспорядочных пожеланий, как путники начнем путь к небу, как борцы приготовимся к борьбе. Верующий есть и земледелец, и кормчий, и воин, и борец, и путник. Поэтому и Павел говорит: наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей. Облекитесь во всеоружие Божие». Ефесянам 6 глава и 14 тоже стих. Видел ты борца, видел воина, если ты борец, тебе надобно вступить в борьбу нагим. Если ты воин, тебе должно стать в строю вооруженным. Как же возможно то и другое вместе, быть и нагим, и не нагим, одетым и не одетым? Я скажу как. Сложи с себя житейские дела, и ты стал борцом. Облекись в духовное оружие, и ты стал воином. Обнажись от забот житейских, потому что наступило время борьбы. Облекись в духовное оружие, потому что у нас жестокая война с демонами. Для того и должно быть нагим тебе, чтобы дьяволу, вступая в борьбу с нами, не за что было схватить нас. Должно вооружиться со всех сторон, чтобы нам ни с которой стороны не получить смертельного удара. Возделай ниву твоей души, посеки терния, посей слово благочестия, насади прекрасные растения, любомудрие, и с великою заботливостью ухаживай за ними. И ты будешь земледельцем, и скажет тебе Павел: земледельцу первому должно вкусить от плодов. 2 Тимофея, 2 глава, 6 стих. И он занимался этим искусством, и потому в послании к Коринфянам сказал: «Я насадил, Аполлос поливал, но возрастил Бог». 1 Коринфянам 3:6. «И заостри твой серп, который притупил ты пресыщением, и заостри постом, вступи на путь, ведущий к небу, вступи на путь тесный и узкий, и пойди по нему». Как же ты можешь и вступить на этот путь, и идти по нему, изнуряя и порабощая свое тело, потому что на тесном пути много препятствует тучности пресыщения. Укроти волны беспорядочных страстей, усмири бурю злых помыслов, сохрани в целости ладью, покажи большую опытность, и ты кормчий. Для всего этого да будет у нас и поприщем, и учителем пост. Пост, разумею, не тот, который держит многих, но пост истинный. Воздержание не от пищи только, но и от грехов, потому что пост сам по себе не может спасти соблюдающих его, если не будет сообразен с постановлением закона.
И борец, сказано, не увенчивается, если незаконно будет подвязаться. 2 Тимофею 2:5. Итак, чтобы нам, и совершив подвиг поста, не лишиться венца за него, поучимся, как и каким способом должно производить это дело. И фарисей тот постился, но после этого поста вышел из храма лишенным плодов поста. Мытарь не постился, и не постившийся упредил постившегося, чтобы ты знал, что нет никакого пользы от поста, если ему не сопутствует и все прочее. Постились ниневитяне и привлекли к себе благоволение Божие, постились и иудеи, и не только ничего не успели, но и были осуждены. Книга пророка Исаии, 58 глава. Если же пост угрожает такой опасностью незнающим, как надобно поститься, то изучив законы поста, чтобы нам не течь безвестно, 1 Коринфянам 9 глава 26 стих, не сотрясать воздух, не сражаться с тенью. Пост есть лекарство, но лекарство, хотя бы 1000 раз было полезно, часто бывает бесполезным для того, кто не знает, как им пользоваться. Нужно знать и то, в какое время должно принимать его, и количество самого лекарства, и телосложение того, кто принимает, и свойства страны, и время года, и приличный род пищи, и многое другое. И если одно что-нибудь будет оставлено без внимания, то повредит всему прочему, о чем и сказано. Если же для нас нужна такая точность, когда надобно лечить тело, тем более необходимо со всей строгостью разбирать и рассматривать все, когда лечим душу и врачуем помыслы. Продолжение завтра. Аминь. Аминь. Продолжаем молитву. Спаси меня, Господи, ибо не стало праведного, ибо нет верных между сынами человеческими. Ложь говорит каждый своему ближнему, уста льстивые говорят от сердца притворного. Истребит Господь все уста льстивые, язык велеречивый. Тех, которые говорят языком нашим, пересилим уста наши с нами. Кто нам, Господин? Ради страдания нищих и воздыхания бедных ныне восстану, говорит Господь. Поставлю в безопасности того, кого уловить хотят. Слова Господни, слова чистые, серебро очищенное от земли в горниле, 7 раз переплавленное. Ты, Господи, сохранишь их, соблюдешь от рода сего вовек. Повсюду ходят нечестивые, когда ничтожные сынов человеческих возвысились. Доколе, Господи, будешь забывать меня в конец, доколе будешь скрывать лицо Твое от меня, доколе мне слагать советы в душе моей скорбь, в сердце моем день и ночь, доколе врагу мою возноситься надо мною. Призри, услышь меня, Господи, Боже мой, просвети очи мои, да не усну я сном смертным, да не скажет рак, но я одолел его. Да не возрадуются гонители мои, если я поколеблюсь. Я же уповаю на милость Твою, сердце мое возрадуется о спасении Твоем. Воспою Господу, облагодетельствовавшему меня, и буду петь имени Господа Всевышнего. Сказал безумец в сердце своем, нет Бога. Они развратились, совершили гнусные дела, нет делающего добро. Господь с небес призвел на сынов человеческих, чтобы видеть, есть ли разумеющий, ищущий Бога. Все уклонились, сделались равно непотребными. Нет делающего добро, нет ни одного. Неужели не вразумятся все делающие беззаконие, съедающие народ мой, как едят хлеб, и не призывающие Господа? Там убоятся они страха, где нет страха, ибо Бог в роде праведных. Вы посмеялись над мыслью нищего, что Господь упование его. Кто даст всего на спасение Израилю? Когда Господь возвратит пленение народа своего, тогда возрадуется Яков и возвеселится Израиль. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. На тебя, Господи, уповаю. Да не постыжусь вовек, по правде Твоей избавь меня, освободи меня, преклони ухо Твое ко мне, спаси меня, будь мне твердым прибежищем, куда я всегда мог бы укрываться. Ты заповедал спасти меня, ибо твердыня моя и крепость моя Ты, Боже мой, избавь меня от руки нечестивого, из руки беззаконника и притеснителя. Ибо Ты, надежда моя, Господи Боже, упование мое от юности моей, на Тебе утверждался я от утробы, Ты извел меня из чрева матери моей.
Тебе хвала моя не пристает. Для многих я был как бы девом, но ты твердая моя надежда, да наполнится уста мои хвалою, чтоб не воспевать славу твою всякий день великолепие твое. Не отвергни меня во время старости, когда будет оскудевать сила моя, не оставь меня. Ибо враги мои говорят против меня, и подстерегающие душу мою советуются между собою, говоря, Бог оставил его, преследуйте и схватите его, ибо нет избавляющего. Боже, не удаляйся от меня, Боже мой, поспеши на помощь мне. Да постыдятся и исчезнут враждующие против души моей, да покроются стыдом и бесчестием, ищущие мне зла. А я всегда буду уповать на тебя и умножать всякую хвалу тебе. Уста мои будут возвещать правду твою всякий день, благодеяния твои. Ибо я не знаю им числа, войду в размышления о силах Господа Бога, воспомяну правду твою единственную твою. Боже, ты наставлял меня от юности моей, до ныне я возвещаю чудеса твои. И до старости, и до седины не оставь меня, Боже, доколе не возвещу силы твои роду сему и всем грядущим. Могущество Твоего, правда Твоя, Боже, до превыспренних великие дела соделал Ты, Боже, кто подобен Тебе? Ты посылал на меня многие и лютые беды, но и опять оживлял меня, из бед земли опять выводил меня. Ты возвышал меня и утешал меня, из бед земли выводил меня. И я буду славить Тебя на псалтире Твою истинную, Боже мой, буду воспевать Тебя на гуслях святой Израилев. Радуются уста мои, когда я пою Тебе. И душа моя, которую ты избавил, язык мой всякий день будет возвещать правду твою. Ибо постыженные, посрамленные, ищущие мне зла, слава Отцу и Сыну и Святому Духу ныне присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. С нами, Бог, разумейте языцы и покоряйтесь, яко с нами, Бог. Услышите до, до последних земли, яко с нами Бог. Могущие, покоряйтеся, яко с нами Бог. Аще бо паки возможите и паки побеждени будете, яко с нами Бог. Иже аще совет совещевайте, разорит Господь, яко с нами Бог. И слово еже аще возглаголите не пребудет вас, яко с нами Бог. Страха же вашего не убоимся, ниже смутимся, яко с нами Бог. Господа же Бога нашего того освятим, и то и будет нам во страх, яко с нами Бог. Яще на него надеяся буду, будет мне во освящение, яко с нами Бог. И уповая буду на него, и спасуся им, яко с нами Бог. Сяси гети, яже ми дади Бог, яко с нами Бог. Люди, ходящие во тьме, видящие свет велий, яко с нами Бог. Живущие во стране и сени смертные, свет воссияет навы, яко с нами Бог. Яко утро вчера родися нам, сын и дадеся нам, яко с нами Бог. Его же начальство быть на раме Его, яко с нами Бог. И мира Его несть предела, яко с нами Бог. И нарицается имя Его велико совета ангел, яко с нами Бог. Чуден советник, яко с нами Бог. Бог крепок, властитель, начальник мира, яко с нами Бог. Отец будущего века, яко с нами Бог. С нами Бог, разумейте языцы и покоряйтеся, яко с нами Бог. День пришед, благодарю тебя, Господи, вечер прошу, с ночью без греха подашь мне, спаси и спаси меня. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, день пришед, славословлю тебя, Владыка, вечер прошу, с ночью без блаженства подашь мне, спаси и спаси меня. Ныне и присно, и во веки веков, аминь. День пришед, преснословлю тебя, Святый, вечер прошу, с ночью ненаветен подашь мне, спаси и спаси меня.
бесплотное естество херувимское, немощными песнями тебя славословят, шестикрыльное животное, серафимы непрестанными глазами тебя превозносят, ангелы же вся воинство тресвятыми песнями тебя восхваляют, прежде во всех еси сы, отец и собезначальный, имеешь и твоего сына, и равночестно нося духа жизни, Троица являешь нераздельная, Пресвятая Дева, Матерь Божья, еже слово самовица и слуги, пророка же и мученик ся лицы, яко бессмертную имуще жизнь, о всех молитесь прилежно, яко все есть мы в бедях, да прелести избальшему лукавого, ангельскую вопием песнь, святые, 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 тресвятые Господи, помилуй, спаси нас. Аминь. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и же от Отца рожденного прежде всех век, света от света Бога, истина от Бога, истина, рожденно несотворенно, единосущно Отцу и Жеся Выше, нас ради человека и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося Духа Святой и Марии Девы Его человечеся, распятого жезлами при Понтийском Пилате, и страдавшая, и погребенная, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою, жидите живым и мертвым, Его же Царствию не будет конца, и в Духа Святаго Господа истинного и животворящего, и же от Отца исходящего, и же с Отцем и Сыном поклоняемо и славимо глаголовшего пророки, во единую святую соборную и апостольскую церковь, исповедуя едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Сейчас молитвы будут, это поклоны. Кто не может, земные поясные делайте. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас грешных. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас грешных. Пресвятая Владычица Богородица, моли о нас грешных. Все небесные силы святых ангел, молите о нас грешных. Святые Ани, пророчие предтечи и крестителю Господа нашего Иисуса Христа, моли о нас грешных. Святые славные апостолы, пророцы, мученицы, все святые, молите о нас грешных. Преподобные богоносные отцы наши, пастыри, учители вселенной, молите о нас грешных. Непобедимая и непостижимая и божественная сила честного и животворящего креста, не остави нас грешных. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Пресвятая Троица, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу ныне присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу ныне присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, и жизнь на небесах, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси, на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, остави нам долги наши, кажи мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство и сила и слава веки. Аминь.
Невидимых враг моих, не усыпение вкуси, Господи, окаянные плоды мои, не мажение веси, создавай меня тем же в руце Твои, предаю дух мой, покрый меня крылом Твоего благости, дай никогда усну в смерть, и умные мои очи просвети в наслаждение божественных словес Твоих, и воздвигни меня во время благопотребно к Твоему словословию, яко един благий человеколюбец. Призри, услышь меня, Господи Боже мой, яко страшен суд Твой, Господи, ангелом предстоящим, человеком, водимыми книгами разгибаемыми, делом испытуемыми, помыслом истязуемым. Кей суд будет мне зачатому во грехе, кто ми пламень угасит, кто ми тьму просветит, аще не Ты, Господи, помилуйши мя, яко человеколюбец, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Слезы мои, дашь Боже, яко же иногда жене грешнице, исподоби мя, омочите нозе Твоя, я же мя от пути, прелести свободи и мира благоухания Тебе приносите, житие чистое, покаяние мя созданное, да услышу и аз желаемый Твой глаз, вера Твоя спасетя, иди в мире, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Непостыдную Богородица, надежду Твою имея, спасуся, предстательство Твое стяжав, пречистое, не убоюся, пожену врага моя и побежду я, воедин, облкися, яко броня кровь Твоя, и всемогущую Твою помощь, моляся вопию Ти, владычество, спаси меня молитвами Твоими, и восстави меня от мрачного сна к Твоему словословию, силою, из Тебе воплотившегося Сына Божия, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков, аминь. Честнейшую, херувимую, славнейшую, без сомнения, Серафим, без искления Бога, слава Ручу, сущую Богородицу Тя, величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас, аминь. Господи сил с нами буди, и многого разве Тебе, помощников скорбных не мимо мы. Господи сил, помилуй нас, хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утешении силы Его. Господи, сил с нами будет, и многого разве Тебе, помощников скорбих неимо мы. Господи, сил, помилуй нас, хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Господи, сил с нами будет, и многого разве Тебе, помощников скорбих неимо мы. Господи, сил, помилуй нас, хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтыре и гуслях. Господи, сил, с нами будет, и многого разве Тебе, помощника скорбях неба мы. Господи, сил, помилуй нас, хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнах и органе. Господи, сил с нами будет, и многого разве Тебе, помощника скорбях неимо мы. Господи, сил, помилуй нас, хвалите Его в кимвалях доброгласных, хвалите Его в кимвалях восклицания, всякое дыхание дохвалит Господа. Господи, сил с нами будет, и многого разве Тебе, помощника скорбях мимо мы. Господи, сил, помилуй нас, хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утвержении силы Его. Господи, сил с нами будет, и многого разве Тебе, помощника скорбях мимо мы. Господи, сил, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, аще небыхом святые Твоя имели молитвенники и благостыни Твоя, милующие нас. Как осмели быхом спаси, петь и Тя, Его же славословят
непрестанно, ангелы, сердцеведчи, пощади души наши, и ныне пресные, во веки веков, аминь. Многое множество моих Богородица, при грешении к Тебе прибегая чистое, спасение требуя, посетить немощистую мою душу, и моли Сына Твоего и Бога нашего, дать мне оставление, я же содеях лютых, едино благословенная, Всесвятая Богородица, во время же не моя, не отстави меня человеческому предстательству, не верь мя, но сама заступи и помилуй мя. Все упование мое на Тебя возлагаю, Мати Божия, сохрани меня под кровом Твоим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Теперь на всякое время, на всякий час, на небесе и на земле поклоняем и славим Христе Божий, долготерпеливый, много милости, много благоутробнее, же праведный, любя, грешный, милый, и же вся за века спасения, обещания ради будущих благ. Сам Господи, прими наше участие и молитвы, исправи же жизнь нашу к заповедям Твоим, души наши освети, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, и избави нас от всякие скорби, злой болезни. Огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаем, наставляем, достигнем соединения веры, и в разуме преступные Твоя слава, яко благословенность во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую херувим и славнейшую, без сомнения, Серафим, без искрения Бога, Слово родшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи, Владыка живота мою, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия и сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренно мудрия, целомудрия, терпения и любви даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй зрите мне моя прегрешение, и не суждайте брата моего, яко благословен си во веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Боже, милости будем нам грешным. Создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас грешным. И дашь нам, Владыка, на сон грядущим покой тела и души. Господи, Владыка живота мой, дух праздности, уныне любоначалия, празднословие и сребролюбие не дашь мне. Дух же смиренно мудрое, целомудрое, терпение, любви даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй зрите мне мое прегрешение, служать и брата моего, так как благословенный си во веки веков. Аминь. Святый Божий, Святый крепкий, Святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, Святый крепкий, Святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, Святый крепкий, Святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Отче нашей же, Иси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое царство, сила и слава во веки. Аминь. И дашь нам, Владыка, на сон грядущим покой тела и души, и сохрани нас от мрачного сна греховного и от всякого темного, и ночного сладострастия укроти стремление, страсти угаси рожжение стрелы лукавого, я же наны льстивно движимое, плоти наше восстание утоли, и всякое земное и вещественное наше мудрование успи, и даруй нам, Боже, бодр ум, целомудр помысл, сердце трезвящееся, сон легок, и всякого сатанина мечтания изменен. Восстави же нас во время молитвы утвержденно в заповедях Твоих,
и память судеб твоих в себе твердые имущая, всенощное словословие нам даруй, вы же пейте и благословите, и словословите пречестное великолепное имя Твое, Отца и Сына, Святаго Духа, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Преславная Преснодева Матерь Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему, Богу нашему, да спасет Твою души наша. Плани мой Отец, прибежище мой, Сын, покров мой, Дух Святый, Троица Святая, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Боже, милости будь нам грешным! Создал нас, Господи, помилуй нас! Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас грешных. Благослови. Так, завтра будет продолжение чтения канона покаянного великого Андрея Крицкого. В 6 часов вечера подходите к Слову Божьему и к иконе воскресшего Спасителя. Приложитесь.